Проблемы поселка начались с того момента, когда закончился договор между донецким химико-металлургическим заводом и комбинатом Леща. Когда прошел другой э, хозяин на комбинат Леща, Метинвест, конечно, начались проблемы. Метинвест не пожелал больше его продолжать. Значит, он возвратил государственное предприятие. Госимущество, министерство пошло совсем по другому пути. Значит, оно нашло структуру государственную. Харьковский институт Неохим, у которого за душой нет, ну, ни денег, ни штата, и уже передает предприятие не предприятие, а передает майно, то есть имущество предприятия для целевого использования. То есть не в управлении, не управлять производством, не создавать новые рабочие места. А для целевого использования предприятие является градообразующим. То есть от работы предприятия зависит жизнь поселка. С предприятия подается с электроэнергия, с предприятия подается вода, предприятие предприятия подается тепло. Значит, не Ахим закрыл глаза или умышленно, или неумышленно, я не знаю. Всем гамбузом все берет себе на баланс. Но Отапливать поселок, подает подавать воду, электроэнергию категорически отказывается. Она все хочет уживать тепло, вот такая создана бригада, дополнительно еще около 15, ну, около 25 человек создана бригада, которая занимается сейчас подготовкой теплоэнергетического оборудования к зиме. Но Ниахим сделает все возможные работы подготовительные, котельная это работало, и на поселке было тепло. Но вопрос-то и в том, что кто ее будет эксплуатировать дальше эту котельную. Нужна специализированная организация, которая будет этим заниматься. Неохим не является специализированным предприятием, которое может стать услуги оказывать. Она была на заседании, говорила, что они делают отчисления и на Волноваку, и на Донское. Я только забыла фамилия этого э, руководителя Волноваки. Он навел справку и тут же нам в конце собрания сообщил, что ни одного отчисления она не сделала. Как ей можно верить? Никуда не волновать мы мы ей не доверяет. Мы же ей не доверяем. Я думаю, все, как и я здесь считаю, что нас просто водят как котят за нас. Это раз. Во-вторых, время нас поджимает, осталось до топительного сезона совсем ничего. Нас рассказывают нам сказки любые. Что угодно говорят. Рассказывают, обещают, а вы только сидите на месте спокойно, живите и дышите. Так нам жить не получается, ребята. Нас выгнали из квартир. У нас не было весной воды. Мы ее добились. Мы сами добились. Никто не пришел к нам ее и не сделал. Мы добились своего. Нам сегодня собираются отрезать такую уничтожить топительный сезон. Нас не собирается никто топить. Нам рассказывают что угодно, но топить никто не собирается. Все обходят вокруг и около. Поэтому это все в наших руках. Я хотел сказать, какие люди без охраны, но они с охраной. Я вообще не знаю, что они... Как это так людей не уважать? Представляете? Пожалуйста! Сколько можно? Без крови мне! С полдевятого всё! сколько можно? Так к людям относиться как можно! Проблема сейчас 6,5 миллионов гривен. Полтора миллиона, насколько мне было сказано, уже якобы нашли. Осталось 5. Единственное, что мне сказал и губернатор, и министр, ну, не, ну мы же понимаем, что мы поселок не можем 6 тысяч населения оставить без тепла. Я говорю, отлично, что вы это понимаете. А теперь конкретно, пошагово, как мы этого будем достигать. Вот план расписали, конкретно от кого, что зависит с конкретными датами выполнения. План этот есть. Во вторник к вам приезжает обла администрация, от которой в том числе зависит выполнение этого плана.